Угу. Это какой год машин? Это 2009, по-моему. 9? Да. А, 1 год Да, моложе, да? Что-то доработали. Ну, то есть эти усовершенствования. Здесь, смотри, видишь, какие каналчики. ну да, Смотри, уже. здесь таких нет. Ну да. То есть, по идее, лучше Это смазывает. 8 год, Но, да. И больше еще здесь, наверное, вот да? эти лучше смазываются, по идее, наверное. Вот видишь, тут каналы да. дополнительные, но вот эту стенку Да, мажет. да. Это забито, да, вот это? Угу. Сеточка забита. Ну, кольца такие поставишь. Эти потому что изношены, они видишь, тоненькие. Или там, смотри, какое кольцо. Смотри, шире. Да, вот это новый шире, да. Что стучит? Не, здесь такого нет. Смотри. Да, вообще. Да, тут такого нет. Нет, тут такого нету. Вот, смотри, я заламываю. Вообще нет. Знаешь, вот это они долго. Сейчас главное, чтобы все были нормальные. Подожди, главное, чтобы они все были хорошие. Нету. Нету. Все отлично. Так, это вот эти два смотрел, да? Теперь вот этот. Нету. Вот они у тебя и колотят. Нету. Так, и вот этот я не смотрел. Не, все хорошо. Значит, отлично. Вот они у тебя вот здесь и стучат. Они тук-тук-тук-тук. Видишь, это просто масло сейчас. Когда масла там нет, видишь, он весь тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну, получается, он туда-сюда, когда бьет по поршню, они сами гремят, получается, когда вот он туда-сюда мотыляет, вот это нажатие, и он стучок вот это дает. Потому что, видишь, как ходит. Да, вот здесь. Качает. Да, там зазор большой. Видишь? Так что все, вот эти кольца туда. И все. Сначала вот это надо все снимать, вот эти все почистить. снять, почистить хорошенько, да. Эти кольца можно, я не знаю, ну, оставить их на всякий пожарный вдруг. Ну, да. Помнишь, мы забивали это в коцеле. То есть надо будет тебе вот это все почистить. Завтра утром, смотри, я где-то в 8 часов.